Сюк Валерий Федорович. аварии на ЧС в 1987 году. Вторая категория. Первая группа инвалидности, общего заболевания. И третья группа профзаболевания. заболевания. Довец проживает сам. Это кратко а что вас заставило выйти на такую акцию? Найдено неоднократное обращение к местным властям разных уровней. Постоянно приход отписки. Помощи никакой. Я был вынужден э -э ш ш шесть раз возле Горисполкова убирать голодовку. Одни а отписки. Ноль в том году, именно 26 апреля, с помощью людей помогать. Поехал к администрации президента, объявил голодовку там, полторы суток голодовал, сдал все свои регалии, ну и обратно с помощью людей вернулся домой. В наличии черновских нет. А есть документы те, которые давали воинской части и военкоматы. Ну, так как местная власть просто занимается пи -пи -пи пиарится, не заботой о а Чернобыле, а пиарится. И когда бюджетные деньги тратят налево направо во имя того, чтобы показать, что не заботливые. И снова же быть у власти, преступно, верно я не за не боюсь, преступная власть, уголовная власть, это весь предел вообще. И я настаиваю на том, как мы, так как я не могу законные свои права отстаивать, согласно заболеванию. И я просто говорю, требую, чтобы меня лишили статута черноводца и оградили меня хм. органы социальной защиты, подчеркиваю, от населения. Пожалуйста. То есть вы требуете изоляции себя от общества? Нет. От таких от таких бездарных и ненужных слушай. А то общества нет. Я общество понимаю, говорю, я им зачувствую, что они родились не в то время. И не нужно мне попали. Татарская ига, которая постигла Украину, то есть Киевскую Русь, им давали три дня на разграбление. А эта банда грабит уже два года невзирая на личность. И на, не, ни, у них ни чести, ни совести. А с простыми людьми я сто процентов солидарен. Я, говорю, я подчеркиваю, что есть, они родились... То есть это вы так выражаете свой протест против антисоциальной политики Криворжской власти? Это не только это, это городская. Но я скажу, это предаток э, банды Егор -Наповича. Это предаток. А вы являетесь членом какой-то нет, организации? Нет, нет, нет. нет. То есть вы не входите ни в единую из организаций? Увлекался вольцев. политикой, самообразования. плюс неоднократно ездил по загранице, когда был здоровый. В Польше был неоднократно, в бывшей и в Видел становление демократии, видел, как таки, такие же службы, как СБС. там к собакам лучше относиться, чем у нас к людям. У есть чем сравнить. Пожалуйста. А вы как долго собираетесь вашу акцию проводить? Бессрочно. Бессрочно. Я вам ну, Даже вам А Дайте. вам кто-то предоставляет какую-либо помощь? Нет. И голодовка у вас как сухая Нет, или? Сухая. Я могу... Даже воду не будете А вам выходили уже из Я полу. могу ознакомить вас с документом, что и написал. Да, и там все будет, все ясно. А из горосполкома к вам уже выходил кто-то? Про... Да, просили, чтобы я пошел туда. Милиция просила? Нет. Или кто? А кто? Э -э начальник управления зав. труда. Черный? Благун. А благун приходила? И И на соблагун выходила. И что она вам сказала? Просила, чтобы я зашел во внутрь зал. Я указал. Ага, так вы... как я и смысла не вижу. Я указал. И, и здесь служба, это служба, И патент, она мне ничего не дала, не помогла. О а чем может идти речь?